Ну, не знаю, я могу ее не вспомнить. Дождь проснулся и пошел. Показалось это странно, ведь такая ночь еще. Он старался быть негромким, будто маленькая мышь. Робко шел по самой кромке подоконников и крыш. Пробирался осторожно, не глядеть, стараясь вниз, без страховки и без ложи, словно опытный артист, на любые шоу-уловки, чтобы людям угодить. Так боялся быть неловким, кого-то разбуди. Вот такая. Надо, чтобы помнил. Я слова не знаю никогда.